Всем йо, ребята, с вами Некроман, и сегодня я записываю 10-й бой на своем канале. Играем два из вас с моим другом Игорем Рыкушком. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а мы поехали! <музыка> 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 так, ребята, мы начинаем. Вот Игорь вызывает. Он будет ходить первый. У меня что-то голова болит. Ладно, поехали. Так, нас соединило. Наш первый, да. Хорош. Тут вообще, короче, ребята, мощнее я вижу. А кого ты будешь выносить? Да ну нахрен, что? Да? да ну нахрен, что? Ёб твою мать. Прорабил, ну, ну ладно, играем. Э, так. Прикрыл, прикрыл меня мощно вообще. Ладно. Он дебил, он дебил. Стоп. Что этот долбоб делал, ребят, стоп? Кто мне объяснит, что он делал, ребят? Что делал желтый, я не понял. А, он типа не видел, что ли Он не видел, что я носорог. Так, ну я играю на урон, так как вы видите все. Я... Хорошо я зауронил так. <клёх> так, ну, мы уже тащим, как бы. Там что-то зоо-зоты жел проробил, ну мой проробил. Короче. Э надо убить этого атакера. Так, убиваем атакера и мы затащили. Если атакер убьем, то мы выиграем. Так, ребят этот на команд делает вот это вот это да что он делает 60 атаки ребят не убил не убил ребята блять убил сука Ой, э -э только хохот не срия так ребят э -э мы уже тащим как видите э -э игры у нас хорошо играет ссылка будет в описании можете добавить его друзья он с вами поиграет. Если будет в этом бою 5 лайков, мы снимаем новый с ним бой. Так что давайте, ребят, собираем. Ну выноси, ну ё, давай, давай, выноси, выноси, выноси. Ну дай вынос. Есть, все, дали. Вынесли, ребятки, мы вынесли. Так, ну осталось два броника, что они нам сделают. Э, разве что пойдут в карту. У меня сейчас кинут генератор шума. И они соснут. он взял ассасина, какой у него ворон? А это какой ворон? Качественный. Все, ребята, тут, тут, у них нет, нет, нет шансов. На что они надеются, ребята? Ребята. Э, это что-то... What the fuck? Сука. Я, Патимейкер, уличный дейзер. Так, ребята, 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 ребята. Давайте просто хвалу дадим. Ну ладно, ждаем паука ему. А как он хочет его вынести, я что-то не понял. кинул блок... Так, давай паука тоже кидай, что-ли Не, блок, блок Ты не вынесешь. Бахмутка закрыта Я правильно понимаю, что Бахмутка закрыта 4 хода, да? Ребят А он тускер. я играю с тускер Ладно Играем мне это нравится. Мне нравится эта игра, ребята. Мы, мы тащим, да. Ну у меня атаки, ребята, у меня атаки. Ничего они мне сделают. У меня атаки да. Граймина открывается. А что я сделаю играть? Играю ребята, что я сделаю, играю в Ничего. Ну они рабы, ребят, смотрите, что они делают. Э -э так, ну Игорь будет ставить под вынос. Фугас, я так понял, да? Ну пусть ставит. Так, давай, ставь, ставь под вынос, да, давай, давай, давай. Фугаски, про просто фугаски надо было подумать. Ну. ладно, хорош, хорош, хорош. Ну этого, у ну, него есть, есть у него, да? Если бы вынес, ты красавчиком был. Включаю. Ты был бы красавчик, если бы ты вынес. Ну ладно. Так, ну золотый по-любому будет тебя спасать, да? У него есть немножко. Да, у него есть аналог. И что, и Игоря, наверное, вынесет. Я буду тащить, да? Вс. Он сам сдохнет, ты тупой, что ли? Забил. وقلت له هذا Так, ребята, а почему желтый не сдохло? Я что-то не понял. Я бы бункера не вынес, что ты там пиздишь. Там надо было польбом У него нету охранки Блять, у него охранки есть. пта. Ну, может не вынесет, а? да это он не даст что ты слышал не даст долбоб он не даст да не рб ребята смотри что они делают крой э -э, и авиа так что они делают боже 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 мой а клан какой у них что это за клан это клан вроде это вика симова вроде или как да вот так но ну, они рабы, ребята. Это сразу видно, видно что они рабы. Сразу э, два хода они протупили. Мы этим использовались. Давай авиа ему Авиа давай. Вот, вот, красава, красава. Есть, все. Если меня он не вынесет, я его убиваю. Э, так. Ну, это... У Игоря вообще перф мощный, он сам сдаст. Так. <косвязанно> э, он лезет меня выносить, да. Там говно, там говно, ребята, там же говно это. Так, ребята, я взял восьмой ранг. Это был Адмирал 120к и 140к. Итак, ребята, если понравился этот бой, ставьте большие пальцы вверх. А с вами был Роман. всем пока.